называют ее Чудачкой, и пальцем на лоб за спиной тайком, другие — принцессой и гордячкой, а третьи — просто синим чулком. Птицы и те попарно летают, душа стремится к душе живой. Ребята подруг из кино провожают, а эта одна убегает домой. Зимы и весны цепочкой пестры мчатся, бегут за звеном в звено. Подруги порой невзрачные просто, смотришь, замуж вышли давно. Вокруг твердят ей, пора решаться, мужчины ведь не будут ждать, учти. Недобро им девок вот так остаться, дело-то катится к 30. Неужто не нравился даже никто? Посмотрит мечтательными глазами, нравится, нравилось. Ну и что? И удивленно пожмет плечами. Какой же любви она ждет, какой? Ей хочется крикнуть, любви звездопада! Красивый, красивый, большой-большой. А если в жизни она не встретит такой, тогда совсем никакой ей не надо.